Редкая дверь хотя бы раз в жизни не пыталась запеть. Подлечить ее голосовые связки, а точнее петли, не составит труда. Для начала приподнимем дверное полотно, чтобы петли слегка приоткрылись. Для того, чтобы дверь зафиксировать в верхнем положении, достаточно подложить что-нибудь. В данном случае клинышек. Теперь можно наносить смазку между трущимися поверхностями. Найдется любая техническая смазка. Используем ее. Главное, чтобы была погуще, чтобы не текла с петель. В быту же можем использовать любое растительное масло. Смажьте заодно и вторую петлю. Готово. Опускаем дверь и вот такими движениями распределяем смазку по петлям. Скрипов больше не слышно. Дверь не скрипит, но со временем стала тереться о дверную коробку. Для гипсокартонных или деревянных стен мастера предлагают такое решение. Для того, чтобы дверь не терла, нам нужно слегка расширить дверной проем. Для этого нам понадобится длинный саморез, который мы вкрутим в дверную петлю вместо короткого. Короткий всего лишь крепил петлю, длинный еще и притянет к стене коробку. Зазор между ней и дверью при этом увеличится, трения не будет. Стена бетонная еще проще. В этом случае ширину зазора отрегулируем несущим саморезом. Он фиксирует дверную коробку в стене. Перекосившаяся дверь может и вовсе не закрываться. Замковый язычок не защелкивается. Выход — чуть-чуть сместить вот эту пластину на дверном косяке в сторону открывания. Отвинчиваем саморезы, пересверливаем отверстие на 1,5–2 мм правее, прикладываем пластину обратно и ввинчиваем саморезы в новые отверстия. 5 минут работы, и дверь снова защелкивается с легкостью. Виталий Чуваев, Александр Тетрашвили, Первый канал.